Я тут заморочился. Решил покрасить все-таки, посмотри, как это выглядит. Вчера на быструю что-то снял, пошикал, но сегодня нормально стал делать. И вот, для себя открытие сделал. Так обклеиваем, если нам надо, да? Это как бы запаристо. Смотрите, берем подложку. Особенно если у вас форма не чуть меньше диаметра, вырезаем. Хлоп, ребят. Клево, да? Вообще, век живи, век учись. Вообще прикольно. Промыть, покрасил. Потом разорвал, заснял. Ну, высохло, заснял. Царапать не будет. Не то, что это бумагу, что-то мудрить, вырезать. По температуре человек мне вчера написал, дольше нагревать, типа объем большой. Ну какой объем это большой на самом деле? Блин, возьмем, да, гигантские всякие здания с большими пустотами. Терминалы, я вообще молчу про них. Но вот фраза про то, что надо подольше, ну, топить, и потом оно нагреется, скорее всего, да, потому что я вчера уходил, я вчера камин не топил, и было плюс 17 градусов. Интересность. Ну, а сейчас я приехал опять тут 15, 16. Я даже не смотрел, честно говоря. Да вру, конечно, смотрел, в первую очередь. Здравствуйте, добрых утров. Цементоса притаранил, полез за водой в колодец, вернее, так, водичек помыть. Хлобыська, полный колодец воды. И причем, я так понял, мышь сейчас доставал слева, вот здесь вот, я там пошевелил песок и поплыл. Вообще офигеть, пересох, первый раз колодец полностью пересох. Офигеть. Чистить. Вот сейчас вот самое то чистить, да, ничего не надо. Дорожки. Вот она, положительная сторона. Ровненько едешь. Не стал туда подъезжать, чтобы телег свести. И хрен поднимать, что так в телегу.
become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job. Смотрел всякие вариации. По итогу даже вот такая мелочевка. Уж не нагревшись. Видите, как выглядит, да, вот так вот. И как оно может выглядеть, когда оно бац, и сразу, да, по-другому. То есть вот это мне все нравится. Вот это даже тоже стало лучше выглядеть, чем я покрасил я планку, прикладывал планку, мне не понравилось. Вот мудрю, как закрыть петли. Как-то либо это целиком трубка как-то сделать, надо что-то с петлей, с петлями сделать. И в принципе. Уже накладка наверх мне не нравится. Хотел-то я вот так изначально закрывать. Потом уже были мысли, надо спилить вот так под углом. Блин, удивительно, я делал, что нагрев, а здесь при таком адовом топлении даже. Как накрыть, как заделать, непонятно. Что эти дурацкие петли? И так я не увешивал. Уголок, когда торчит, это красиво смотрится, не хочется вот торец. Не знаю. Хрень какая-то. И вдохновения нет. Ладно. Что-то меня тут осенило, чтобы понять, как это все выглядит. Трубопровод привел. Труба ледяная становится. Что, все закупорено там. Тянет, конечно, туда. Если дело ее просто притягивать. Рукой ощущаешь очень хорошо. Ладно, посмотрим. В любом случае, да, у нас же загнуто ничего не будет наглухо, у нас будут входящие все равно по чуть-чуть воздух подавать, поэтому чайник тоже будет шпарить как надо. Какого-то вах-эффекта я не заметил, видимого. Блин, случился конфуз. Либо замерзло, либо фиг знает, но воды. Ну чего? Все правильно. Короче, там лед. Ребят, не оставляйте на морозе. Замерзает все мгновенно. Actually wanna die, no matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense. Ну чё, буду ставить маяки. Единственное, не хочу я ставить маяки на эти лепешки, блин. Ну, вернее, лепешки наделаю, прижимаю. Сейчас посмотрим, как оно будет на цемент, не знаю. Ни ротбанта, фиготбанта нету. Я сейчас, может быть, на саморезы как-нибудь помудрю. Ну, я приделаю, а потом приклею цементом. Хотел я ставить сетку. Что-то поизучал этот вопрос, посмотрел видосики людей всяких, мнения, что-то. И сколько там говорят о том, как ее приклеивать. Ну, вообще штатно, да, наносится.
Потом сетка, и она туда втапливается. Некоторые на сухую лепешки приделывают. Типа там, а некоторые там ковром отдеру ее. Отдери, возьми, покажи, отдери оттуда. Цементная штукатурка не требует сетки. Я решил, что не буду сетку. А вот эта тема, сначала маяки ставят, а потом сетку вовнутрь, и типа 2 сантиметра здесь ничего не важит. Зато он нахлёст сетку на сетку делает 10. У тебя же 2 сантиметра, ничего не важит, так сетку чпякни, там тоже не важит. Как бы, да? Ну что-то какая-то фигня. Я же делаю еще под обои, у меня не под покраску. И судя по тому, сколько у меня трещинок на фасаде снаружи, как бы на некоторых стенах вообще там ни единой трещины нету, да? А здесь как бы трещинка есть. Вот тут треснула, с той стороны треснула, здесь такие места. Трещинка здесь, вот здесь, блин, солярая была, да? Я штукатурную мусорую посмотреть, ну это фигня. А вот на том фасаде, на жареном, есть паутинки, да? Ну трещинки есть. Но они такие незначимые, что под обоями, по-моему, все фигня. Здесь должно высохнуть все постепенно, без зажарки. Поэтому решил я, короче, не заворачиваться фигней. Еще мне сказали, можно уже все сделаешь и на чистонову. Потом под Ротбанд пройти. Какой великий смысл, не знаю. Поэтому обои будут как сеткой работать. Здесь у меня вот эти 1, 2, 3, 4, 5 стен под обои. Ну, а эти тут под обоем снимет, ничего сложного нету. Там все черновая идет. И стена-то остается, и все получается, да. Мука в долларном я уже сделал. Поэтому, маяки, блин, маячить. Сейчас я, может, что-нибудь придумаю, как-нибудь выставлять их на сухую. Потом приклею. My many minds, my heart doesn't always agree. What I'm thinking inside, think about it, your gut can lie. When you're hungry but it hurts to eat, do you actually wanna die? No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense. Ну вот, по итогу, чего я стал делать? Я стал делать на сухую. Вообще легко и просто. Выставляю краешек. Опять же, этими подложечками. Эти подложки, это вещь, ребята. Используйте оконные подложки. Нафиг эту лепку. Потом налеплю. Откручу, уберу, все. И будет самолет. Фигня, меточки я поставил. Можно выключать. Пачки. Большой у меня перепад получается. Тут вообще перепада нет практически. Ну просто кверху он, да, у меня фронтон, вот он туда. Но там мне пофиг. Там желвак прям виден. А еще, знаете, какая мысля меня посетила? Я тут рассуждал про трещинки, про фигещинки. Да, внутренняя стена. Ни одной трещины тут нету. Поэтому все это мука. Сетка, фигетка, не надо ни хрена изобретать. Ладно, все, я пошел. Вообще хожу еле из угла. Еле-еле душа в теле. Завтра приду и начну бомбасить.
И песок я там сеять начал, но там столько мало этих камешков, что я даже думаю, что я фигней занимаюсь. Текстура в любом случае будет вот такая какая-то. А потом уже давать все равно шпаклевкой.